Хочу рассказать, как самостоятельно принять работу у мастера по укладке плитки. Во-первых, не давайте гонорар вперед. Во-вторых, не пускайте работу на самотек, а контролируйте все ее этапы. Перед укладкой плитки мастер должен подготовить стены. Они должны быть четко, вертикальный уровень, а углы 90 градусов. Перед укладкой попросите мастера показать раскладку плитки. Важен такой момент, что подрезка плитки по стенам, чтобы она смотрелась красиво, должна быть длиною не меньше половины самой плитки. И третий момент – это распределение клея по плоскости плитки. Его можно проверить простукиванием. Звук должен быть глухой. Если он звонкий, значит клея нет, а неравномерное распределение клея приводит к отслоению плитки. Подпишитесь о том, как я строю дом.